Putem începe? Включați? Da. Добрый день. Наша тема брифинга сегодняшнего. Государственные органы создают опасный прецедент, связанный с работой политических партий в избирательных кампаниях. Речь идет о действиях банковских учреждений и фактически поддерживающих их органов центральной власти, обязанных регулировать в нашей стране избирательные процессы и банковский сектор. И последствия для этого в масштабе избирательных процессов в Республике Молдова. Для начала хочу дать слово юристу партии ШОР, официальному представителю кандидата в Центральной избирательной комиссии на выборах президента Республики Молдова, кандидата партии ШОР Виолетта Иванов, Дмитрию Козак. Bună ziua, stimați reprezentanți ai mass-media, bun găsit tuturor celor care ne privesc acum. După cum spunea și domnul Ulanov, tema briefingului nostru, din păcate, vizează în acțiunile organelor de stat, care sunt obligate să reglementeze activitatea partidelor și a persoanelor terțe, fără de care un partid politic ca persoană juridică nu își poate exercita activitatea. Vrem să vă relatăm o situație care a survenit acum câteva luni și, din păcate, nu este soluționată până în prezent. La mijlocul lunii iunie acestui an, partidul politic ŠOR a primit o notificare din partea Victoria Bank, în care era anunțat despre rezilierea contractului privind acordarea serviciilor bancare, începând cu 12 august 2020, fără a fi oferite explicații temeinice. Notificarea respectivă a fost contestată în instanța de judecată, solicitând în același timp aplicarea măsurii asiguratorii prin care să fie continuată deservirea conturilor de către Victoria Bank. La 18 august, instanța a emis o încheiere prin care Victoria Bank era obligată să continue să deservească conturile partidului până la emiterea unei hotărâri definitive pe acest caz. Avem încheierea aici. La necesitate vă vom prezenta toate actele despre care vorbim în briefingul de astăzi. În pofida existenței acestei hotărâri de judecată, până în prezent, Victoria Bank nu se conformează și nici nu se conformează acțiunilor executorului judecătoresc, invocând faptul că au închis deja conturile. Vreau să vin cu câteva precizări. În hotărârea instanței de judecată nu se vorbește despre conturi, ci despre continuarea deservirii activității partidului politic de către bancă. Adică, chiar dacă conturile care au fost deschise anterior sunt închise, este necesar ca instituția bancară să deschidă alte conturi și să continue deservirea. Se pare însă că pentru această bancă hotărârea instanței nu este lege, iar banca în acest fel ignoră autoritatea de lucru judecat a hotărârii emise de către instanță. În același timp, pe 25 august 2020, ne-am adresat tuturor băncilor din Republica Moldova referitor la deschiderea unui cont pentru partid, însă până în prezent am primit 4 răspunsuri negative. Celelalte bănci, în general, nu au binevoit să ne expedieze vreun răspuns la solicitările noastre. A început luna septembrie. Partidul și-a desemnat propriul candidat la alegeri prezidențiale și la alegeri locale noi. A fost înregistrat grupul de inițiativă și din nou ne-a fost refuzată deschiderea conturilor. În acest fel, se pare că băncile intenționat tergiversează oferirea unui răspuns clar. Cu titlul de exemplu, vreau să vă relatez o situație. La data de 10 septembrie, după înregistrare, grupul de inițiativă a depus pachetul de acte necesare la una din băncile naționale, în vederea deschiderii unui cont. Iar răspunsul l-am primit abia la 30 septembrie, deși acesta este datat din data de 18 septembrie. Ștampila poștei de pe plic arată că răspunsul a fost transmis pe 29 septembrie. Adică, peste 20 de zile după ce grupul de inițiativă și-a încheiat activitatea, iar candidatul la funcția de președinte, doamna Violeta Ivanov, a fost deja înregistrat de către CEC. Vreau să vă comunic de asemenea că ne-am adresat către Comisia Electorală Centrală în vederea soluționării și asistării soluționării la această problemă, iar Comisia ne-a comunicat că a transmis demersul către Banca Națională. Între timp, ne-am adresat și noi către Banca Națională, care este organ ce controlează și reglementează activitatea bancară, iar aceștia ne-au răspuns că nu au prerogativa de a penaliza băncile pentru neexecutarea obligațiilor contractuale, nu sunt împotrivici să oblige băncile să ne deschidă alte conturi noi, deși legea obligă persoanele juridice să dețină un cont bancar
și, în general, nu au competența de a soluționa asemenea chestiuni. Prin urmare, sunt nevoit să constat următoarele. Se încalcă prevederile legale ale Constituției, ale legislației internaționale, în mod special a libertăților și drepturilor fundamentale de a alege și de a fi ales de către organele de stat, iar prin acțiunile lor, acestea creează un precedent periculos prin care un partid politic parlamentar nu își poate desfășura activitatea, iar candidatul acestui partid este în condiții inegale față de ceilalți concurenți electoral la alegerile prezidențiale. În continuare, voi oferi cuvânt colegul meu, domnul Ulanov. Спасибо, Дмитрий. Дмитрий рассказал несколько юридических аспектов, имеющих самое важное значение в данной ситуации, в частности то, что государственные структуры и банки отказываются исполнять судебные решения, вынесенные по данному вопросу, по данной проблеме в пользу партии Шор. А теперь давайте немножко раскроем скобки и выйдем только из правового поля и поговорим немножко о политических процессах. Несколько акцентов. Партия Шор имела счет банковский только в Виктория Банке, являясь многолетним, давним клиентом банка, которому, я особо подчеркиваю, никогда банк не предъявлял никаких претензий о нарушении закона о банковской деятельности, о нарушении каких-то регламентов банков, о нарушении каких-то других норм, в которых банк может только подозревать в совершении каких-то действий, и которые по закону и по договору, заключенному с банком, может дать основание требовать расторжения счета. Так вот, уважаемая общественность, в своем заявлении о расторжении контракта и закрытии счета в партии Шор банк указал четко и ясно, что у них отсутствуют, внимание, отсутствуют какие-то претензии к партии, как к клиенту. И тем не менее, мы надеемся с издевательством, мы надеемся на дальнейшее сотрудничество, однако мы закрываем расчет на счет партии. Дмитрий представит после брифинга средства массовой информации это прекрасное письмо Виктория Банк. И таким образом счет был принудительно закрыт, несмотря на то, что даже Гражданский кодекс Республики Молдова, который считается у нас достаточно серьезным, продвинутым и одним из лучших на территории СНГ, это действительно так, запрещает банку закрывать расчетные счета юридического лица, если у него нет другой возможности обеспечить безналичные расчеты. Виктория Банк на это не обращает внимания, закрывает. Роль Национального банка в этой ситуации как никогда важна, потому что Национальный банк является регулятором банковских процессов и контроля за деятельностью коммерческих банков на территории страны. Что мы видим в результате? Национальный банк дает нам отписку о том, что они не хотят вмешиваться в банковские процессы в стране, о том, что они не могут ничего сделать с этой ситуацией, не заставить банк исполнять гражданский кодекс, не заставить банк исполнять контракт, заключенный с клиентом, не заставить банк, в конце концов, исполнять судебное решение. И Национальный банк предлагает, обратитесь в суд. При том, что у нас есть решение суда, определение суда, которое обязывает банк продолжить обслуживание клиента. Ну, очевидно, что Национальный банк выполняет чей-то политический заказ. Иначе как по-другому можно на это отреагировать? И напрямую вмешивается в политический процесс. Уважаемый губернатор Национального банка, вам ничего не кажется? Очевидно, что мы должны требовать от ответственных лиц Национального банка в ближайшие три дня навести порядок в этой проблеме, выполнить свои должностные обязанности. В противном случае мы будем ставить вопрос об отставке ответственных лиц на тех уровнях, на которые партия способна защитить свои права. Безусловно, эта ситуация далеко выходит за рамки юридических норм и не только представления о политических процессах, но и просто здравого смысла. И мы вынуждены также констатировать, что и Центральная избирательная комиссия совершенно безапелляционно отстранилась от данной ситуации, просто от выполнения своих прямых функциональных обязанностей. Как известно, Центр избирком является единственным регулятивным органом политических избирательных процессов на территории страны. И они претендуют на это право и качают права, что они только они и только они. Господа, действуйте! Мы написали письмо в Центральную избирательную комиссию. В ответ пересылка письма, куда вы думаете? В Национальный банк. Что сделал Национальный банк, я только что рассказал.
Как можно по-другому объяснить эту пассивность, кроме как сговора государственных структур для блокирования избирательного процесса, в котором партия ШОР принимает активное участие? Фактически, Центральная избирательная комиссия вместе с Национальным банком способствует и уже поспособствовала нарушению свободы волеизъявления, свободы конкурентности, свободы состязания в политическом процессе, в выборном процессе, при том, что они обязаны напрямую защищать права и регулировать равенство прав. Повторюсь, это не просто политический, юридический, это уже логический нонсенс. Очевидно, что имеет место нарушение, прямое нарушение прав кандидата на президентских выборах, создание неравных условий, в которых сейчас находится партия ШОР. Заняв пассивную позицию в этой ситуации, с которой столкнулся наш кандидат, Центр избирком нарушает правила ведения предвыборной кампании, которые сам же и установил. Эти правила гласят, что любое агитационное действие кандидата во время кампании должно оплачиваться исключительно из избирательного фонда, со счета. У кандидата кандидат обязан иметь счет. И сегодня у партии ШОР и у кандидата такая возможность отсутствует. Только сказал мой коллега. И не просто потому, что мы хотим чего-то большего, что нам предоставляет закон или договор с банком. У нас есть судебное решение, которое отказывается исполнять все, кто обязан это делать. Тут уж хочешь не хочешь, но поверишь в существование простого заговора. Нелепого, дешевого заговора в отношении кандидата партии ШОР. Мы, конечно, люди привычные к этому. Все прекрасно знают, что происходит. Не раз и не два сталкивались с проявлением подобного рода технологий в отношении партии ШОР. Вот придумали что-то новое, которое, кроме как слова «беспредел», по-другому не скажешь. И, наверное, это даже выходит за рамки этого многозначительного термина. Нам бы очень не хотелось думать, что эта позиция невмешательства, которая занята ЦИКом, на самом деле просто извращенная попытка вывести нашего кандидата из гонки. Господа, не получится. Вы хотите нас лишить возможности проводить избирательную кампанию? Не дождетесь. Мы еще очень надеемся на то, что Центральная избирательная комиссия решит выполнить свои прямые обязанности, а не курьерские функции, перенаправив эту проблему на Национальный банк, который самоустраняется от своих должностных обязанностей. И точка в этом вопросе еще далеко не поставлена. Это я говорю напрямую Центральной избирательной комиссии, Национальному банку и Виктория банка в частности. И его акционерам. Мы понимаем, что подобные ситуации не отражены в инструкциях Национального банка. Все такие вот умные ссылаться на какие-то регламенты. Вот у нас нет чего-то в инструкции. Нет, значит, решайте. Мы понимаем, что таких прецедентов не было, что вы придумали что-то новое. Повторюсь, у вас это не получится. И наш кандидат будет работать, и партия будет проводить избирательные процессы. Несмотря на то, что вы просто толкаете нас на нарушение избирательного процесса и финансирование избирательной кампании, чтобы потом прийти и сказать, вы нарушили. Мы уверены в том, что ответственные лица в этой ситуации должны задуматься и в течение максимум 3 дней навести порядок в этой ситуации со всеми вытекающими выводами, которые мы сделаем, и правовыми действиями, которые мы оставляем за собой. Спасибо. Да, документы, если необходимы документы по всему, что было сказано Дмитрием Казак и мной, мы можем их предоставить всем заинтересованным лицам, начиная от знаменитого письма Виктория Банка и заканчивая текущей ситуацией, связанной с неисполнением судебных решений и перепиской с уважаемыми структурами. Noi avem astăzi strict debat foarte clar. Este strict acceptat întrebări de parte matică. Dacă nu aveți alte întrebări, mulțumim foarte mult. Mulțumim.